60-ту річницю з дня народження відзначив 20 вересня працівник товариства з обмеженою відповідальністю Ритм Юрій Ревенко, який працює на цьому заводі вже 40 років. З нагоди ювілею його прийшов привітати генеральний директор підприємства Олексій Пушняк, який вручив ювіляру грошову премію та почесну грамоту за вагомий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток району, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Но что можно сказать? Человек отработал добросовестно, не меняя рабочее место, э, рос профессионально, закончил техникум. Я вам скажу, претензий к его работе, конечно, не было. И я хотел бы от молодым э, рабочим, которые здесь у нас, к сожалению, очень мало. Сейчас раньше было больше. Брали пример с Юрием Анатольевичем. Спасибо, Юрий Анатольевич, за работу. Вот это тебе, так сказать, материальная поддержка. Спасибо. там хватит. Жене на подарок. А вот это грамот от администрации. То есть, значит, нагороджуется Ревенко Юрий Анатольевич за вагонный у социально-экономичный и культурной развитие района 40 років це немалий стаж роботи. Чимало учнів прийшлося навчати та стажувати Юрію Ревенку за весь цей час. До речі, він був не тільки зразковим працівником. Багато хто із заводчан пам'ятає і ті часи, коли після трудового дня бажаючи підтримувати себе у фізичній формі ще годину, а то навіть і дві, займалися під повчанням Юрія Анатолійовича у створеному ним на заводі тренувальному залі. Спасмена у нього тут був тренер жовний зал. Очень що все це кануло памяти Юрий Анатольевич в этом внес вклад, мы же на все процесс знаете, поэтому хотя бы в юбилейный день мы об этом рассказываем, за это искренне вас благодарим, так держать, трудиться еще на нашем предприятии долго-долго, нас всех любить, а мы будем отвечать вам взаимностью. Ну, Центр профсоюза чисто символически, чтобы вот это все, на картинке, может, осуществилось, машины, доллары, там, ну все. Спасибо. Так что, дайте я вам тоже. Самое главное здоровье. Поздравляю. Спасибо. Спасибо администрации, коллективу за внимание проявленное. Ну откуда а здоровье поработаем. Пусть голова моя седа. Зимы мне нечего пугаться. Не только груз, мои года. Мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз, мои года, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег не скопил, мои года. Мое богатство, я часто время торопил, пуская день не скопил мои года, мое богатство.